Смотрите, какой необычный подвесной светильник я сделал в обеденной зоне в своем новом проекте. Необычный он тем, что у него есть два основания, то есть основное и крючочек. А вот это маятник такой грузика, как в старых часах, кукушках, да, то есть вы можете на удобную вам высоту поднять, либо опустить этот светильник, который будет, ну, только придержать, уловчиться этому моменту, вот, и он будет висеть на нужной вам высоте.